О, Господи, благослови. Господи, благослови наше служение. Благослови, Господи, нашу молитву. Ты сказал, ты двое, трое, трое во имя Твое собираются там, и Ты посреди. И мы собираемся во имя Иисуса Христа. Аминь. Поэтому присоединяйтесь тоже к молитве, кто будет потом в записи смотреть. Тоже молитесь вместе с нами, Духом Святым, от всего сердца, от всей души взывайте к Господу. Боже, благослови наше это собрание, служение. Благослови, Господь, по богатой своей милости. Бог Авраама, Исаака и Якова, Отец наш, сущий на небесах, благословен Ты, Царь наш, благословен Бог наш, отныне и вовек. Ты так возлюбил мир, что отдал Сына Своего Единородного, чтобы всякий верующий в Тебя не погиб, но имел жизнь вечную. Боже всемогущий, и мы имеем жизнь вечную через Сына Твоего Иисуса Христа, в Духе Святом Твоем, жизнь вечная, жизнь Божия, полное Твоего чуда, Твоего исцеления, благословения Твоего, через кровь святую Сына Твоего, Единородного Твоего. Слава Тебе, Боже наш! Слава Тебе! Благословен Бог наш, завжди ныне повсякчас и на веки веки. Царство Твое,
наш насущный дай нам сегодня, и прости нам провины наши, як и мы прощаем виноватцам нашим, и не веди нас у спокусу, але вызвали нас від лукавого. О, Твоє є царство, і сила, і слава Твоїй. Во имя Иисуса Христа, прикоснись к Нему, Господь, прямо сейчас, Боже,
во имя Иисуса Христа, да будет он здоров и весел, и славит Тебя, Господь, во имя Иисуса Христа. Болящих в Твоем народе, Боже, всех сейчас исцели, Господь, всех призывающих имя Твое святое, дай, Господь Боже, разумение о Твоем божественном и здоровье и исцелении, Господь, через кровь святую Твою. Боже, и прямо сейчас прикоснись и исцели, Господь Святой. Великий Бог наш, слава Тебе, слава Тебе, слава Тебе, аллилуйя, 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 слава, слава, слава Тебе, Господь, слава, аллилуйя, аллилуйя, благословен Ты, Господь Бог наш, благословен Царь наш отныне и вовек. Благослови, Господь, Украину, благослови, Господь, Киев, пусть здесь, на берегах Днепра, славится имя Иисуса Христа непрестанно. Боже, хай былая песня Иисусу слава, Иисусу слава. Аллилуйя. Аминь. Аллилуйя. Аллилуйя. Вся земля такого на цели чекала, коли вине з неба чистий сильний дощ, коли сонце правди порозбомить хмари, коли пісню щастя заспіває хтось, і цей день нарешті до нас увірвався. Він приніс нам віру в світле майбуття. Через свого сина всемогутній Батько нам дарує ріки вічного життя. Ісусу слава! Ісусу слава, Ісусу слава, співає вільна Україна. Люди України, підіймайте руки, прославляйте Сина, Він єдиний Бог. Він своєю кров'ю розірвав кайдани, Він достоїн слави, Ісус Христос, Ісусу слава, Ісусу слава. Лунає пісня над світами Дніпра. Ісусу слава, Ісусу слава, співає вільна Україна. Ісусу слава, навіки, навіки. Ісусу слава, навіки. Боже, великий єдиний, нам Україну храни, волі і світу пропонівня, Ти її посіли, світлом славу і знання, знання і просвіти. Просвіти в чистій любові для краю, Ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже, єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки і щедроти, Ти на люд свій зверни, дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світу, щастя дай Боже народу, і многоє, многоє літа. Амінь. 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 Клас. Боже великий,
О, Шепелька! Божий Отец наш, Отец наш, Бог! Великий, могучий, слава тебе! Боже, слава! Отец! А, Отче, Боже! Духом Святым Твоим, Боже! Сегодня, Господь Божий Великий, Господь, молюсь Тебе, Боже! О, пусть как фимиам поднимается, как благоухание, молитва наша сегодня, Господь, с этого места, с этого собрания нашего. Благословенный Царь наш, благословенный Бог наш, слава Тебе, слава, и величие, и честь, и хвала наш Бог и Царь, слава. Благословен Ты, Царь наш, благословен Бог наш над всей землей. Один Ты, Господь, над всей землей. Один Ты, Царь, один Ты, Великий. Нет подобного Тебе, Господь, ни на небесах, ни на земле, в преисподней, нигде, Господь, во всей вселенной. Слава Тебе, Боже наш. Слава Тебе, хвала, Господь, слава Тебе. Призри с небес сегодня, Господь, нас, Боже. И благослови, Боже, сестер, братьев, благослови всех нас, по богатой своей милости, во имя Иисуса Христа. Призри виноградарь, добрый, благой виноградарь, призри с небес и посети виноградник сей, насажденный Твоею рукою, насаждаемый Твоею рукою, обрезаемый Твоею рукою, благословляемый Твоей рукою. Боже, слава Тебе! Слава Тебе и хвала! Да благословит Тебя Господь и сохранит Тебя. Да призрит на Тебя Господь светлым лицом Своим и помилует Тебя. Да обратит Господь лицо Свое на Тебя и даст Тебе наши дома, родных, ближних, благослови, Господь, благословляющих свою семью, Господь, жену, детей, Богу, все благословляем во имя Иисуса Христа. Боже, и здесь, Господь Божий, на берегах Днепра, действительно, совершается чудо, совершается великое благословение Твое, Господь, совершается Твое пробуждение. Моя молитва, Твое имя, моя молитва нехай вынет до Тебе, наче Фимия, и серце вине безупинно в чудовий Твій небесний храм. Боже, я молюся за Україну, Боже, молю Тебе.
за людей, ты прости, ты спаси. И милость свою нам яви, Боже, я знаю, что ты будешь с нами в храме своем, под небесами радость и мир ты даровал. Життя за людей віддав в книгу життя. Нас записала Аллилуйя.